Так что положите нарезанный лук на ступни ног на ночь, если ребенок кашляет. Чеснок тоже полезен. Его можно положить на ступни малыша на ночь и на весь день. Конечно, вы не можете положить лук на ноги и отправить ребенка играть, он же не сможет ходить. Но лук на ступнях, и опять же, лук не вызовет ожогов. Может, в комнате будет пахнуть луком, но зато все будут спать спокойно, потому что никто не будет кашлять всю ночь. Еще можно сделать луковый сироп. Для приготовления сиропа от кашля с луком возьмите банку, положите в нее слой нарезанного лука. Вот так, слой за слоем. И добавьте чайную ложку меда. Вот и медицинское. И еще один слой нарезанного лука. И наполняйте банку, пока не закончится лук или не останется места. Банка будет выглядеть вот так. Слои нарезанного лука и меда, пока не наполните банку. И я обычно кладу сверху еще 2 чайные ложки меда. И пусть постоит. В идеале 24 часа. Через 24 часа получится вот что. Лук осядет на дно, а луковый сироп будет похож на воду или почти на воду. Когда добавляешь мед, он становится густым и липким, а сироп от кашля с луком жидким, почти как вода, янтарного цвета. Ты процеживаешь лук и выбрасываешь его. Все полезные вещества из лука переходят в мед, и у тебя остается примерно столько же лукового сиропа. Он может храниться в холодильнике сколько угодно. Так какая же дозировка? Для взрослого 3 чайные ложки в день. Для ребенка пол чайной ложки в день. Для двухлетнего малыша может быть даже четверть чайной ложки. Для ребенка просто капните на палец и нанесите 1 каплю на язык. Одна мама мне сказала, что врачи не рекомендуют давать мед детям. Вы слышали об этом? Нет. Я не знаю почему. А вы знаете, мы же не даем им целую чайную ложку. Просто каплю на язык.